Вітаю! Ви дивитесь програму від покарання до свободи в студії Ніна Семер'янова. Сьогодні ми будемо говорити про участь громадськості у соціально-виховній та психологічній роботі із засудженими, котрі відбувають покарання в колоніях Харківщини. Наші гості Дорошенка Андрій Олександрович. Виконуючи обов'язки заступника начальника управління із соціально-виховної та психологічної роботи управління Державної пенітенціарної служби України в Харківській області та народний артист України Олег Григорович Гаврилюк Вітаю вас, шановні гості. Добрий день! Андрій Олександрович. Розкажіть про соціально-виховну роботу громадськості із засудженими. Посещение учреждений исполнения наказания общественностью предусмотрено статьей 25 Уголовно-исполнительного кодекса Украины. Статьей 6 этого же кодекса предусмотрены, закреплены средства исправления осужденных, одно из которых это общественное влияние на осужденных. Человек, совершив преступление, попав в места лишения свободы, изолируется от общества для того, чтобы его исправить чтобы изменить его мировоззрение, привить какие-то позитивные э эмоции в его поведении, выработать в нем стремление к э соблюдению требований законов и в дальнейшем, чтобы он мог жить в этом обществе. Э здесь нужна работа, проведение работы воспитательной не только сотрудникам учреждений исполнения наказаний, но и проведение воспитательной работы общественными и благотворительными организациями. Именно такая комплексная работа позволяет формировать в осужденного активную жизненную позицию и самосовершенство. Основной формой воспитательной работы в учреждениях являются лекции, концерты, творческие вечера, индивидуальные и групповые беседы. В настоящее время В учреждениях нашей области проводят свою работу около 10 общественных и религиозных организаций На основании заключенных с ними договоров. дуже дякую, Шановні гості. Перш ніж ми продовжимо нашу бесіду, я пропоную подивитися відеосюжет, Саме приклад роботи громадської організації у виправних установах нашої області. Музика, позитивні емоції та блиск. Ось головні атрибути театру музичної комедії. Основою репертуару Харківського академічного театру є оперети. Це вічне свято, карнавал, каже соліст театру Сергій Єсенік. Він вважає, що концерти за ґратами дають змогу залучити засуджених до високого мистецтва. Театр просто несе оприлюднили воспитательну функцію, якісь положительні емоції. Тобто та ж пенітенціарна система. Вона бажана перевоспитувати. Ми вважаємо, що Наше мистецтво хоть немножко може повлиять на тих людей в плані приобщення до прекрасному, доброму. Один із засуджених Сергій Пальчик говорить, що концерти в колонії проводяться на рідше двох разів на місяць, що дають змогу забути на деякий час про своє місце знаходження та просто приємно відпочити. Каже, вистава збудила тільки позитивні емоції. Призрак опера ні понравилось очень. Музикальна заставка хороша, аркісти очень хорошо сповняють. Так ну все дуже і смішно, і церочинська ярмарка понравилась теж. Наталя Коваль з особливою увагою ставиться до такого роду глядачів. Навіть підбір репертуару був особливий номери музичні, танцювальні, а головне комедійні, чого так не вистачає засудженим в реальному житті. Ви знаєте, ну так хочется людям дать больше, зная, что они обделены вот этим вот, ну, у них повседневная все вот эти вот жизнь крутится в одном и том же. Хочется им больше, хочется спектакль привести, хочется больше юмора, чтобы, ну, хоть чем-то разрядить, чем-то им помочь, вот, потому что по воле и судьбы они оказались здесь, но дай бог, чтобы меньше, как бы, было людей, которые сюда попадают. Заступник начальника колонії соціально-виховної та психологічної роботи Михайло Дерека каже, що такого роду заходи проводяться регулярно, що найкращим чином сприяє доброму вихованню засуджених. Сьогодні к нам в гості приїхав театр музикальної комедії, наш академічний театр. Ми з ним здола, дружимо Це просто моєму гавіти досуг осуджених до прекрасному і може бути, може бути привести їх. Ну, привіт їм прекрасне і любов мистецтва. Це прежде всього. творчий колектив театру завжди звертається до пошуку нових форм роботи, представлення і передачі на сцені емоцій і глибокого сенсу творів. Тому репертуар завжди несе свіжі нотки, навіть якщо на сцені ставиться давно відома усім класика. Олег Григорович, ви не вперше виступаєте у виправних закладах нашої області. Чи здійснюють ці ці виступи вплив на вашу творчість? Ну ми йшли. Якщо... Такой вопрос, скорее, наверное, на мою творчесть. Потому что э, ну, мое творчество, честно говоря, я поэт. А поэт это человек, который должен видеть все и, и обо всем писать. Я всегда и говорю, что то, что ты видишь, то и пишешь. Берешь в руки микрофон и вроде бы тут же галяешь душу. Поэтому, конечно, когда ты видишь определенные судьбы, и тебя это трогает, и ты... Э, начинаешь там скажем писать там какие-то вещи я могу писать о боге вот я могу писать о любви я могу написать о тех же э, ребятах которые там сегодня находятся потому что вот я недавно был в самбаре там меня тронула судьба одного парня действительно который там видно что он уже давно стал на путь исправления и Мое мнение, его уже нужно сегодня отпускать. И два раза подавалось прошение его на помилование, к сожалению, оно не было удовлетворено. А я понимаю, что нужно все-таки прислушиваться к мнению тех людей, которые работают возле этого парня, и они уже 6 лет с ним работают, и они тоже понимают, что его уже можно выпускать в общество. То есть самое главное не передержать. Вот, ну, конечно, а если, ну, если я об этом говорю, можете себе представить, насколько меня трогают эти вещи. Дуже дякую. Андрей Александрович, расскажите, вы сказали в рассказала про организации. Какие же самые эти громадские организации, с которыми співпрацює Управление Державной пенитенциарной службы Украины в Харьковской области? Я уже сказал, что в учреждении наказания нашей области сотрудничают более 10 общественных благотворительных организаций, с которыми заключены соответствующие договора о сотрудничестве. Наиболее активными общественными организациями в настоящее время это являются Международное общественное общество защиты прав человека «Украинская секция». Общественная организация «Всеукраинская сеть людей, живущих с ВИЛ, СПИД, Позитив, ПАРУС». Всеукраинская благотворительная организация «Конвиктус Украина», которая оказывает помощь женщинам, по каким-либо причинам лишившихся социальных связей. Благотворительная организация «Деполь Харьков» которые оказывают помощь несовершеннолетним, как в Курьевской воспитательной колонии, так и в Харьковском следственном изоляторе. Благодарительный фонд «Благо», Международный благотворительный фонд «Калэп Динсте», благотворительная организация духовности права, которая на протяжении своей работы уже оказала помощь в социальной реабилитации, в социальной адаптации более 20 осужденные, которые были освобождены с мест лишения свободы Харьковской области и, опять же, по каким-либо причинам утеряли социальные связи. Особенно хочу отметить, что при Харьковской областной государственной администрации действует областная наблюдательная комиссия, которой руководит заместитель губернатора нашей области Анпилога Олег Викторович. В состав этой комиссии уходят представители разных сфер нашей жизни. Это наблюдательная комиссия регулирует работу наблюдательных комиссий, которые организованы по районам Харькова и Харьковской области, которые в свою очередь работают в наших учреждениях. Андрей Александрович, а как часто проходят такие зустречи с представниками Камы? И где ну, бывают эти зустречи? Такие э, встречи с представителями э, проводятся практически ежемесячно, еженедельно, в зависимости от того, какие общественные благотворительные организации посещают колонию. Дуже дякую, шановні гості. Я пропоную подивитися наступний сюжет присвячений виступу народного артиста України Олега Гаврилюка. Будь ласка, на екран. А жовті троянди старий. Ці та ще низку пісень виконували Гаврилюк на стадіоні курявської колонії. Її вихованці з захопленням аплодували артистові після кожної пісні. Відук у серцях куряжа знайшли і російськомовні переспіви англійських хітів 70-го виконання Скольда Гаврилюка молодшого. Красиво ардівається, красиво, гаварій. Аскольд розповів, що пісню Еліс виконує уже на один рік, бо треба. Я вже устала, я вже обрадувався. все. клас. І ми їдемо на зону, папа каже – Ну що, я говорю, давай Еліс. Я говорю, може, нет. другого. Люди його вже люблять, люди його знають. Ну, і все, після виступу хлопці зізнаються, що, як і Олег Гаврилюк, теж пишуть вірші. Вони знають приклади, коли після відбування покарання колишні засуджені виходили в люди. Базові знання в колонії дають на високому рівні, розповіли вихованці. У нас тут для цього досить хороші умови. Є бібліотека, от, школа, дуже гарні викладачі. У колонії стали розумніші та посерйознішали, кажуть хлопці. Навіть пісенні уподобання змінилися. Раніше такі, прості, молодежний, зараз більш життєві. Вихованці колонії не на одному пісенному чи то поетичному конкурсі довели, що вони можуть бути серед кращих. Розповіло керівництво установи. Займали от буквально в тому році друге місце. Зайняли міжнародному конкурсі поезії. А про що вони пишуть? Це цікаво. Такі О, Ну, мама, це перша в них про маму, про свободу, про любов до дівчини, про дружбу хлоп'ячу. Раніше у тюрмах людей виправляли, а зараз їм тут допомагають каятись. Такий висновок зробив народний артист України Олег Гаврилюк, відвідуючи з концертами в колонії. І під час кожного виступу не забуває говорити Ви потрібні не по цей бік град, а на волі. Їм дуже важливо услышати такі слова, що вони нужны обществу і не просто услышать. А вот они второй год видят, меня слишать, что они нужны обществу, потому что і государству. Що государство вже знаходить средства для того, щоб им какой-то праздник в Олексійській виправній колонії засуджені зізнаються, що крім пісні про матір їм до душі пісня Ключ під раю». в реки весь час перебування колонії допомагає усвідомити, що ж є справжнім сенсом життя. Для засудженого Артема після виходу на свободу ним стане племінник. Він залишився без мами, без папи, з моєю матір'ю, з бабуся своєю. тобто буде моїм заложилось, Я буду робити все, щоб бути з ним і щоб він був со мною. Керівництво колонії певне, що перевихованню людей за ґратами сприяють не лише концерти зірок різних пісень жанрів, а й концерти симфонічної музики. Як вони слушали, те саме як сьогодні Олег Гаврилюк сказав, що не слушать, а читати слова, служати слова, служати пісні. Так і вони слухали цю музику, причому було дуже доступне і Хачрена стане саблями. Автор двох тисяч віршів та 200 пісень Олег Аврилюк говорить, що починати у творчості ніколи не пізно. Особливо, коли це стосується бажання видати поезію. Навіть якщо стихотворень, і ви їх сьогодні издали, сделали зробили маленьку книжку, то ця книжка бесценна буде для ваших дітей, для ваших внуків, правнуків. Представляєте, я б дав би сьогодні все, щоб взяти сьогодні 1, два, три, 4, п'ять стихітварі, які би писав мой прадід. Благодійний тур від серця до серця родини Гаврилюків в установах виконання покарань країни триває вже другий рік за сприяння Державної пенітенціарної служби України. Минулого року артисти виступили у 25 колоніях. Цьогоріч планують відвідати з туром 17. Олег Григорьевич, вы посетили четыре установы Харьковской области. Расскажите, какие впечатления у вас після после установ? этих Ну, впечатление, я вам скажу, что мне жаль, что нет рядом э, моих детей, Даяна и Аскольда, которые со мной э, работают э, тоже в колониях, э, поступают. Потому что э, в прошлом году мы объехали 25 колоний, по всем областям Украины. В этом году сейчас 12, а будет всего их 17. А если Бог даст, то будет гораздо больше. И э, если говорить на молодежь, но ну, если молодежь сейчас смотрит вашу программу, то мои дети э, в шоке в том плане, что ну, ну, не верится, что такое может быть. Потому что мы когда вчера ходили по Качановской э, колонии, то ну на курортах в, в европе да в я не шучу на самом деле нет таких парков нет таких может быть условий вот то что вот буквально недавно сдавались новые корпуса там ну евроремонты настолько такие что сложно поверить, что такое может быть. Потому что мы были в прошлом году в других колониях, и там есть место, видно, где там, скажем, там попытались замазать, но включаешь звук, там, скажем, хорошим, и выключается, там, скажем, свет. То есть видно, что кто-то там пытался лишний раз, там, скажем, ну, до конца все не доведено. А то, что мы видим у вас, то есть, ну, опять же, на молодежном языке, респект, потому что, ну, ну, не верится, что такое может быть на самом деле. Но для того, чтобы понять это, я думаю, что вам надо делать отдельную программу, чтобы показать, как живут сегодня многие заключенные. Но я даю тысячу процентов, зная сегодня наши масс-медиа, да, что ну, вряд ли кто-то в это поверит. Вот вам будут говорить, что это не в колонии и так далее. А я прекрасно понимаю, что людей невозможно провести по колониям и показать, что это действительно так. Но поверьте мне, я э, поэт, и я всегда говорю о том, люди, которые приходят на мои концерты, они знают и верят мне. Я никогда не вру. Единственное, что я могу промолчать. Но молчание – это, э, как правило, всегда тоже ответ. Поэтому поверьте мне, что то, что сегодня творится э, и в лучшую сторону раньше, э, в колониях исправляли. Сегодня это пенитенциарная служба. Для многих людей, э, которые не понимают, что это за слово, э, это каятя. То есть сегодня заключенным помогают каяться, их не исправляют. И только в сегодняшних, скажем там, за два дня мы э, отработали в двух колониях, и когда я говорил заключенным, а их невозможно заставить аплодировать. И я им говорю, что вот, если это люди, у которых там есть по 30 лет срока, 25, 20, по 3, по 4 ходки и так далее, и когда я им говорю, что если вы считаете, что что-то поменялось, что сегодня рядом с вами работают вот эти офицеры, которые стоят в погонах, они с Богом в сердце, и они достойны того, чтобы им зааплодировать, потому что действительно они за копейки сегодня работают в этой службе, вот. хотя бы очень многие, да, где-то там, скажем, их там переманивают, налоговые и так далее, но они идут и работают. Я говорю, если я прав, то давайте им поаплодируем, если я не прав, то вы молчите. И когда колония поднимается, начинает аплодировать, я говорю, господа офицеры, это ваши аплодисменты, это дорогого стоит. И поверьте мне, что это именно так. Дуже дякую. Андрей Александрович, скажите, как часто бывают такие выступы? И кто, еще приезжает до колонии с такими выступами? Какие организации самые? Ну, в учреждениях исполнения наказания Харьковской области регулярно проводятся выступления художественных коллективов самодельных художественных коллективов. Но выступления, скажем так, профессиональных музыкантов в колониях наших проводятся не очень часто. Благодаря поддержке директора Харьковского академического театра музыкальной комедии Коваля Игоря Николаевича в наших учреждениях ежеквартально проводятся выступления коллектива этого театра. Также неоднократно в наших учреждениях выступали музыканты Славожанского симфонического оркестра. Хорошие, позитивные эмоции осужденные учреждения получили от выступлений коллектива Украины за а также Харьковского танцевального коллектива ТЭТ. Последние два дня в, колониях, в некоторых колониях Харьковской области выступал Олег Арюли. Осужденные получили незабываемые эмоции, получили очень сильный позитивный эффект и это способствовало их, я так думаю, что способствовало их какому-то исправлению. На сегодняшнее время мы не, мы не останавливаемся на месте, продолжаем поиск художественных коллективов, которые бы э, проводили э, свои выступления в учреждениях наших нашей области и э, тем самым как-то скрашивали до сухо осужденных и их э, свободное время. Дуже дякую, Олег Грович. І настанок розкажіть, чи є якісь відгуки від тих е, заключених, які зараз перебувають за гратами, чи людей, які вже звільнили з місць позбавлень волі, може вони надсилають вам власні вірші? Е, ну пользуюся важкості, перші всього хотів би е, поблагодарить низький поклон голові пенітенціарної служби господину Лисицькому. Я рассказываю в колониях, это, это первый человек, и второй я хочу поблагодарить Министерство семьи и молоди господина Софиулина, Он в этом году они тоже откликнулись и поддержали именно этот тур, потому что в прошлом году 25 колоний мы объехали, я прямо в колониях и рассказываю, что <coughs> я 10 лет хотел делать подобный тур, я потихоньку выступал, скажем, да, за свои средства, ну, одна-две колонии в год, потому что ну, я не богатый человек, скажем, а все равно затраты э, сегодня приличные. И насколько я был удивлен и поражен, когда в прошлом году именно господин Лисицков поддержал этот тур, э, мы не катаемся за деньги, мы здесь не зарабатываем деньги. Здесь больше совершенно другое, здесь э, духовное. Здесь есть вещи, которые мы понимаем, что это нужно делать. И когда мои дети едут, говорят, папа, как все-таки здорово вот так вот что-то нести и давать тем, кто не могут тут к нам прийти. И э, когда я говорю в колонии, что это стало нужно не кому-нибудь, а пенитенциарной службе Украины, а сегодня и Министерство семьи и молоди, это говорит о том, что мир поменялся. И заключенные, которые там сидят, они понимают, что они нужны обществу. Если раньше они боялись и считали, что общество от них отвернулось, то сегодня им самое главное чувствовать, что туда, куда они будут выходить. Они там нужны. И мы выходим и им говорим, что ребята, мы нам тут не нужны. Вы нам нужны по ту сторону колючей проволоки. Мы хотим видеть вас на своих концертах, петь на ваших днях рождениях, на крестинах ваших детей, на ваших свадьбах. И э, мы пять лет э, назад работали в Прилуках в детской колонии. И я сказал точно так же, ребятам, что мы вас ждем там. Тогда моему сыну было 16 лет, он даже тогда еще не выступал, потому что он еще только собирался учиться. Э, пела со мной моя дочка. И я пригласил ребят, говорю, приходите на наши концерты, только говорю, попробуйте, не прийти, когда будете там. Спустя полтора года в Белой церкви к нам подошел парень, и, и сын его подвел, говорит: папа говорит, помнишь парень, который мне пообещал, что я буду на твоем концерте? Вот этот, этот парень. Потом, спустя еще год, мы опять давали концерт в Белой церкви. Он пришел уже с девочкой беременной. И говорит: Вы знаете, два моих подельника опять туда ушло. Я вам даю слово, я туда больше никогда не попаду. Даже вытащив одну такую душу, стоит проехать, вот мы уже проехали, да, 25 и вот 18 колоний, там 42 колонии. Даже 42 ради одной такой души стоит проехать. Поэтому мы ездили, ездим и будем ездить. И спасибо, опять же, пенитенциарной службе, и спасибо э, Семь, э, Министерству семьи и молоди за то, что они повернулись лицом именно вот к этому пласту людей. Дуже дякую за беседу. Це була програма від покарання до свободи. Я Ніна Семир'янова. Сьогодні ми говорили про участь громадськості у соціально-виховній та психологічної роботі із засудженими, котрі відбувають покарання в колоніях Харківщини. Наші гості Дорошенка Андрій Олександрович, виконуючи обов'язки заступника начальника управління Державної пенітенціарної служби України в Харківській області та народний артист України Олег Григорович Гаврилюк. А я вам желаю хорошего настроения, до встречи в эфире и на все доброе.